Вот нашел причину, почему при закрытии двери шумит окно. Ну, в общем, все шумит. Все стучит. Стучит прям. Закрой потом. Вот. До этого так. Такой звук неприятный, как вы слышите. Вот видите? И при открывании, Спускании и поднимании стекла, как будто камень там застрял. Вот эта фигня, короче, задевает это стекло. И вот я тут открыл, короче, вот так. Чик. Этот болт открутился. И он по-любому где-то здесь внизу. Гайка. Гайка. И эту гайку мы сейчас будем искать. И вот она. А нет, это не она. В общем, найдем другую, короче. Из-за этой фигни. Вот так поставишь, закрутишь гайку. И все устранено.